Такая птичка-свистун у нас тут поселилась. Кто-нибудь может мне подсказать, что это за птица, в репертуаре которой одна песенка? Может часами свистеть? Но вот сейчас, приглядевшись, мне кажется, это слеток грехвостки. Самочка, возможно, поскольку нет такой сильно явной оранжевой грудки. Но я могу ошибаться. Странно, но она теперь между свистами своими стала что-то там похрюкивать. До этого она только свистела и все. Теперь видно, расширяет репертуар свой. В окне сидит сиамский кот, на нее смотрит и думает: дура, что ты свистишь? Сколько можно свистеть? Да, точно грехвостка, походу. Оранжевый хвостик. Вот она, несостоявшаяся певичка. Кто знает название птички, пишите. Она прям чувствует, что ее снимают, и начинает как-то нервно оглядываться.